и Суперкот. Чудо вокруг. Гена, Гена, держи. Гена, ты выйдешь за меня. Блин, какой Гена? Он же Эдриан. О, Эдриан, привет. Меня зовут Маринет. Я самая обычная девочка, живущая обычной жизнью. Но ты можешь звать меня замуж. Маринет. Прикинь, а что ты делаешь? Я? Ничего? Снова репетируешь, как будешь признаваться в любви Эдриану? Ой, что ты хотела? Бражник снова в кого-то вселил своего волшебного комара и создал нового суперзлодея. Он возле эльфовой башни. Пойдем, скоро появится Леди Баг. Мне надо заснять для своего леди-блога. Блин, Аля, ты, наверное, иди, а мне надо... Куда? Ну, у меня дома рыбки в аквариуме тонут. Стоять! У тебя нет рыбок. О, смотри, Леди Баг. Меня не проведешь. Колись, куда идешь? О, что это у нее? Поп-ит! Где? Тики, давай, перевоплощаемся быстрее, пока эта очкаста не поняла то, что я есть Леди Баг. Тики, давай! Тики, ты че сдохла? Привет, Маринет. Что это у тебя? Это? Это вертолет. Леди Баг и Суперкот. Чудо вокруг. Блин, у нас сегодня экзамен по химии, я так волнуюсь, а ты? Вообще нет. Неужели не боишься, что из-за волнения у тебя, как всегда, язык заплетется? Когда это у меня язык заплетался, я всегда четко разговариваю. Привет, Маринет, готова к экзаменам? Эдриан, у тебя инсульт? Нет, просто она по уши в тебя. Заткнись. Вырубила. Ты мне очки сломала? Ну и что? Ты смотри, променяла подругу на какого-то парня. Пойду напишу об этом в леди-блоге. Дорогой леди-блог, мне не передать те ощущения, которые я пережила. Ай, Натали, блядь, закрой окно, дай поспать. Я ж бражник, я забыл. Подруга предала подруга. Какая ирония судьбы. Лети, мой маленький Акума, и вселись в нее. Блядь, комары еще летают нахуй. Леди Баг и Суперкот. Чудо вокруг. Ох, сейчас нам скажут оценки за контрольную работу. Я так волнуюсь. А ты волнуешься, Хлоя? Вот еще, ты же за меня писала эту контрольную работу. Ты и должна за нас двоих волноваться. А может быть, ты еще покакаешь, а я вместо тебя тебе твою попу подтяну. Тебе что-то не нравится? Нет, просто приступы смелости. Так, прекратили разговорчики, я диктую оценки. Сабрина! Получаешь 5. Спасибо! Так, следующее. Хлопья! Вообще-то я Хлоя, ну, в общем, не важно. Давайте мою 5. Держи, получаешь 2. Ну, я так и думала. В смысле 2? Чё? Караганде! Ой, то есть через плечо. Но у нас с Сабриной одинаковые работы. Почему мне 2? Потому что я знаю то, что ты у нее списала, поэтому 2. О, я чувствую негативные эмоции. Лети, мой маленький Акума. Ой, вражник, иди в жопу со своими комарами. Если ты не знал, я всегда злая. Мадам, а какая у меня оценка? Маринад. Маринад у вас в шашлыке, а я Маринет, самая обычная девочка. Ой, все, поняла, 3 у тебя. А можно исправить? Дайте супер шанс. Леди Баг и Суперкот. Чудо вокруг. Аля, прикинь, я начала учить скороговорки. Зачем? Это мне поможет перестать мямлить перед Эдрианом. Сейчас проверим. Смотри, Эдриан. Где? Привет, девочка. Не знаете, какой сейчас у нас урок? Ой, я не знаю, но Маринет знает. Давай смелее, подруга. Ну так какой сейчас урок? Вот дура. О, Маринет, я не знал, что ты изучаешь китайский, как и я. Правда, у тебя какой-то нетрадиционный китайский. Сюда иди. Не обращай внимания на нее, Эдриан, у нее просто инсульт лица. Что ты творишь, подруга? На траве дрова, на дворе трава. Забудь уже про свои сковородки. Ой, то есть скороговорки. О, безответная любовь. Лети, мой маленький Аку. Бля, братан, ты новые слова знаешь? Нет синоним к слову лети, там улетай, полети, может быть хотя бы вылети из окна, но я не знаю, каждый день одно и то же, не надоело? Фуф, и так душно в этой маске, еще ты прикопался, закрой свой мотылиный рот и лети. Эдриан меня теперь никогда не полюбит. Акумы! Тики, давай! Отлично, теперь супер шанс! Памперсы! И что мне с ними делать? Что, Суперкот где-то обосрался, что ли? Уйдите, блин, не супер шанс какой-то, а супер барахолка. Вечно какую-то хуйню дают. Все приходится делать самой. Ха-ха, сейчас вы получите у меня. Леди Баг и Суперкот. Чудо вокруг. Леди Wi-Fi, стоять! Нет, ты не изгонишь из меня демона. Да не нужен мне твой демон, просто стой рядом. Зачем? Рядом с тобой просто 4G интернет ловит. Мне надо пару конспектов с интернета скачать. Пока
бражника, который во всех вселяет своих волшебных комаров. Я не успеваю к ним подготовиться. Понимаю. Ну ладно, стану рядом. Блин, сеть не ловит. А можно через твой телефон? Ну ладно, держи. Наебала! Ну ты жук! Я божья коровка, пора изгнать демона! На нахуй! Как я тут оказалась? А что с моим телефоном? В нем был Акума, и я его разбила, не благодари. Ты чё, божья коровка, на небесах конфет переела? Аля, не злись, а то в тебя снова вселится Акума. Ту, я твою мать, только прилег отдохнуть. Я тут, что тут происходит? В Алю сейчас вселится Акума. Ой, котак. Чё? Ой, ну то есть котах и хлизма. Котахлизма. А ты юморишь, разрывная. Леди Бог и Суперкэт. Чудо вокруг. Долбанный запор. Сабрина! Я здесь! Ты уже покакала? Попу надо вытереть, да? Нет, рано еще жопу вытирать. Я не могу выкакать. Выкакай за меня. Хлоя, я могу все что угодно за тебя сделать, но покакать не могу, ведь это твой организм. Боже, какая ты бесполезная. О, запор в столь юном возрасте. Лети, мой маленький Акума, и вселись в нее. Обосранта. Меня зовут Бражник. Я даю тебе силу активированного угля, чтобы ты обосрала всех и вся. Спасибо тебе за это, багажник. Блять, я Бражник. Сейчас сам приду за это и тебе насру в багажник. Ладно, не кипишуй ты, булыжник. Ладно, проехали. Я тебя лечу от запора, а ты мне взамен принесешь талисманы Леди Баг и Суперкота. Хорошо, только я их принесу грязными. В смысле? Ну ты же сам мне дал силу обосрать все вокруг. Ой, фу, Акума, отмена.